Приветствую вас, дорогие друзья! Рад видеть вас на моем канале. Сегодня у нас очередное такое ламповое студийное видео. И сегодня я хочу затронуть тему, чем мы можем развести огонь. Да, на моем канале уже было похожее видео. Эта тема меня действительно будоражит и интересует, так как практически каждый поход либо кемпинг, он не обходится без огня. Будь то костер, газовые плиты и другие способы. Всегда нам нужно средство розжига, с помощью чего мы сможем поджечь костер. Так что сегодня я вам расскажу о своих вариантах, о своих предпочтениях, а вы сможете выбрать для себя уже что-нибудь свое. Итак, погнали. Честно сказать, я множество вариантов, чем можно развести костер, использовал, но в 90% случаев я все-таки пользуюсь газовой горелкой. И здесь, на мой взгляд, все-таки больше плюсов, чем минусов. Первое, мы можем разжечь практически все, что угодно за короткое время. Буквально 1-2, максимум 3 минуты, и у нас костер будет уже гореть. При этом нам необходимо заготавливать какой-то труд, использовать бумагу, смолу, либо мелко рубить щепки, чтобы они быстрее взялись. С помощью горелки можно разжечь быстро даже крупное бревно. Поэтому мой выбор в основном, когда я спешу, либо хочу быстро развести костер, чтобы что-нибудь приготовить, я использую газовую горелку. Тем не менее, разведение костра с помощью горелки – это своего рода разжигание костра без души. Да, то есть это быстро и эффективно, но нет, так сказать, вот этого походного вайпа. Поэтому сегодня я вам продемонстрирую, какие есть альтернативы, чем можно разжечь костер, поделюсь с вами своим мнением, а также хочу узнать ваше мнение, чем вы предпочитаете разжечь костер. Как я говорил, я часто развожу костер газовой горелкой, но иногда хочется вот этого походного, как это назвать, не знаю, ощущения души, и я тогда использую всякого рода огниво. Это второе место в моем личном топе, как я люблю разводить костер. Да, здесь не все так просто. Для того, чтобы развести костер с помощью огнива, понадобится какой-либо труд. Это может быть, например, вата, промоченная в воске, либо мелко нарезанная березовая кора, какой-нибудь гриб-трутовик. Здесь подойдет множество. Ну и, конечно, нужно все-таки развивать навык, поскольку не всегда с первого раза получается выбить нужную искру, чтобы она попала в этот труд и завязался огонь. Но если вы раньше никогда не пользовались огнивом, то попробуйте. И поверьте, когда у вас получится развести с помощью него огонь, то вы испытаете, наверное, внутреннюю радость, гордость о том, что вы овладели этим навыком, и будет дополнительное эстетическое и внутреннее удовольствие от костра, который будет греть вас в походных условиях. Несмотря на всю сложность, я люблю разводить костер огнивом, поскольку я считаю, что это своего рода природная медитация. Принцип работы огнива довольно простой. То есть нам необходимо взять кремень и кресало и просто резким движением дернуть. Тем самым мы выбиваем искру. И этой искрой нужно попасть в заранее заготовленный труд. К примеру, это опять же может быть мелко измельченная кора дерева, например, березовая, хорошо загорается. Но, как я говорил ранее, видов огнив и их стоимость абсолютно разные. Я сейчас вам покажу несколько вариантов, которые есть у меня. Итак, первое, да, это самое простое, самое дешевое огниво. Оно стоит, на мой взгляд, по-моему, рублей 500. Может быть 600. То есть оно как раз состоит из кремния и вот куска железа, с помощью которого мы можем выбивать искру. То есть искра получается довольно хорошая. В принципе, огниво довольно прочное, долговечное. Даже если оно упало в воду, то ничего страшного, мы протерли и можем дальше его использовать. Стоимость в районе где-то 500-600 рублей. Также из дешевых вариантов в моем EDC. Кстати, дорогие друзья, кто интересуется темой EDC, на моем канале вышло видео, которое можно посмотреть. Сразу прошу прощения за произношение. Мой английский оказался не очень. И, дорогие друзья, вы много меня поправили в комментариях. Поэтому, если есть интерес, то можно будет посмотреть это видео. Так вот, в своем EDC я тоже ношу огниво, но оно больше, так сказать, для удовольствия, поскольку, конечно же, в обычной жизни оно не пригождается, только если вы разводите костер. Но так как я все вот это содержимое также беру в лес, то лишним огнивом не будет. Здесь оно, видите, в отличие от этого, в таком
вот футляре защитном, хотя, в принципе, огниво не боится воды. Так что можно за эти же деньги купить побольше, но чуть попроще, либо чуть покрасивее, но поменьше. Но эффект, опять же, тот же самый. Также, конечно, есть огниво уже более дорогое, да, то есть это огниво, которое, наверное, какой-то более такой крутой фирмы. В принципе, оно практически не отличается от дешевого огнива. Точно так же оно выбивает искру, но по большому счету стоит как раз уже 1002-2500, а в некоторых магазинах я видел и до 3000. В чем его плюс? С обратной стороны есть небольшой отсек, в котором находится пропитанная вата, с помощью которого как раз мы можем разжечь огонь, то есть своего рода уже готовый труд. Можно ее заменить на что угодно. Но фактически, на мой взгляд, именно из-за вот этого вот небольшого футлярчика переплачивать деньги за это не стоит. Честно сказать, какое бы огниво ни было, там очень дорогое либо очень дешевое, на мой взгляд, плюс-минус оно выдает одну и ту же искру. Ну вот давайте посмотрим. Вот огниво за 2000 рублей, да. Ну как бы есть. И вот тоже огниво за 500 рублей. Ну, то есть, на мой взгляд, в принципе, плюс-минус искры одни и те же, поэтому износ, я думаю, одинаковый. Вот здесь вот видно, что вот уже я им пользовался, поэтому как бы переплачивать за это я, честно сказать, не вижу смысла. Напишите вы в комментариях, кто пользуется огнивом, есть ли разница. Также сейчас есть тенденция на всех походных вещах включать огниво, да, то есть у меня вот есть такой вот мультитул Лазерман, и здесь тоже есть огниво. Да, ну уже показывать, как оно работать не буду, плюс-минус вы знаете. И на самом деле сейчас множество кемпингового оборудования, начиная от ножей, всевозможных тактических свистков, ручек, браслетов, где включено огниво. Да, как я и говорил, этот инструмент огнива, чтобы с помощью него разжечь костер, нужен специальный навык. Но опять же, овладев этим навыком, неважно, что вы будете использовать, такое огниво, либо по типу такого, которое включено в мультитул. В принципе, принцип один и тот же. Есть, конечно, немного другое огниво. Оно находится в такой вот специальной коробочке. И здесь уже, в принципе, все заготовлено. То есть есть веревка, которая используется как розжиг, есть небольшая коробочка, в которой лежит труд. И на самом деле принцип здесь такой же, но сам факт конфигурации вот этого, здесь огниво выглядит в таком, как сказать, первозданном виде, да, своего рода. Здесь вот есть такой вот как природный камень, да, и получается похожее на подкову кусочек железа, да, с помощью которого как раз и выбивается искра. Но использовать его намного сложнее, чем, ну, можно сказать, такое специализированное огниво. Но в этом есть, наверное, свой какой-то шарм, так как ты его используешь своего рода как, я не знаю, человек на Диком Западе, который разводит костер, либо какой-то индеец, там, не знаю, и множество интерпретаций. С помощью вот именно этого набора на самом деле довольно просто разжечь костер, поскольку создатель этого набора, в принципе, все предусмотрел. И на самом деле не так это как бы страшно выглядит. В общем, для меня огниво это как автомобиль выходного дня. Причем такой ретро-автомобиль, да, который, может быть, не быстро едет. Есть сложности с его управлением. Где-то он может быть капризный. Но, тем не менее, ты получаешь удовольствие от езды на этом автомобиле. И вот, на мой взгляд, с огнивом то же самое. Да, нужно заготовить труд, нужно постараться выбить искру. Иногда это получается не с первого раза, но когда получается, опять же, происходит такое внутреннее удовлетворение, гордость собой, что ты владеешь навыком разведения костра с помощью искры благодаря огниву. Следующее место я бы отвел спичкам. Спички своего рода тоже являются вариантом розжига костра, и, на мой взгляд, в них тоже есть свой шарм.
Честно сказать, я практически никогда не использую спички. Я, конечно, пробовал, то есть есть разные варианты, да, то есть есть и походные спички, и которые на ветру не тухнут, и в воде не тухнут, но сколько бы я ни пытался ими разжечь костер, то есть все равно как бы их нужно либо некоторое количество, ну и в принципе нужно как раз заморачиваться с этим вот трутом, да, то есть какие-то небольшие веточки собирать, еще что-то, и с помощью них разводить костер. Поэтому я считаю, что в принципе спички это не мое. Хотя, например, если необходимо зажечь какую-нибудь свечу, либо, например, керосиновую лампу, то, конечно, спички, они более удобны с точки зрения, что можно как раз на дальнем расстоянии поджечь. Поэтому, если уж использовать спички, да, есть классические, есть так называемые каминные, да, вариантов много, ну вот как раз с каминными мне больше нравится зажигать, например, свечи, если я их использую в походе, ну и также, например, зажечь керосиновую лампу. На мой взгляд, это более удобно. Ну и, наверное, если опять переходить к эстетике, все-таки они находятся в такой стеклянной колбе, сами по себе черные, красиво выглядят. Я, в принципе, люблю в своих походах. Кто подписан на мой канал, а кто нет, обязательно подпишитесь. Вы, наверное, замечаете, что я часто уделяю внимание каким-то деталям, и это делает, в принципе, мой кемпинг более таким эстетичным, красивым, и я больше от этого получаю удовольствие. Тем не менее, я понимаю, что так же, как я люблю пользоваться огнивом, есть наверняка люди, которые предпочитают спички. Да, есть, опять же, классические, есть более удлиненные, специальные для разведения костра у меня здесь нет, но есть футляр. Да, то есть это специальный футляр, в котором у меня как раз хранятся спички. Здесь и классические спички, и охотничьи спички, которые не задуваются ветром и не мокнут в воде. Ну и плюс этот футляр герметичный. То есть в случае, если он упадет в воду, то спички не намокнут. Здесь также есть черкаш, и внутри есть еще один черкаш. На самом деле таких футляров есть множество. У меня два. Да, то есть один такой, и второй вот сейчас на днях должен будет прийти. Когда я готовился к видео, но просто один из маркетплейсов задержал доставку, поэтому мы сегодня снимаем только с одним. Да, это тоже прикольно выглядит, да, есть, наверное, какой-то свое удовольствие, да, там открутить, зажечь, но все-таки спички, повторюсь, не мое. Не знаю, поделитесь в комментариях, как вы относитесь к спичкам, используете ли вы их сейчас, в принципе, да, поскольку сейчас множество зажигалок, к этому мы сейчас перейдем, поэтому спички, на мой взгляд, это своего рода как перевернутая страница, ну, не знаю, может, кому-то нравится. Напишите ваши мысли в комментариях, будет интересно. Следующим, да, переходным вариантом, можно так сказать, мы рассмотрим вечную спичку. Да, она все-таки, мне кажется, уже не как спичка, здесь что-то общее между огнивом и спичками. То есть здесь также находится кресало, с помощью которого можно разжечь, то есть мы выбиваем искру, и пропитанная бензином вот эта вот спичка, она начинает гореть. То есть принцип такой же, как у зажигалки, только что-то среднее между спичками, зажигалкой и огнивом. Специально я это тоже не покупал, в одном из заказов мне просто пришло это как в подарок. Я, честно сказать, не пользовался зажигалками, именно которые с помощью какого-то топлива, например, Zippo, да, всемирно такая известная фирма, и по большому счету есть целые фанаты у этих зажигалок, их великое множество, на любой вкус и цвет. Когда я готовился к видео, я, кстати, задумался о том, что все-таки, наверное, Zippo нужно будет купить в свой, так сказать, походный набор, поскольку, на мой взгляд, вот такого рода зажигалки, да, вот именно с жидким топливом, можно заправить, в принципе, чем хочешь. Хочешь бензин, и даже если мы находимся в какой-то глуши, найдя какую-то деревню, ну, все равно как бы можно, наверное, с помощью
классического бензина, да, пропитать внутренности, и у вас будет огонь. Также можно наверняка использовать керосин, специальный бензин для зажигалок, другие средства. Честно сказать, не профессионал в этом. Опять же, спросил бы у вас, напишите в комментариях, кто пользуется Зиппой, чем вы ее заправляете. Мне кажется, что в принципе можно всем заправлять. И это как бы, наверное, такая тоже отдельная, своего рода это, наверное, примус в мире зажигалок, да, который можно использовать на разном топливе, поскольку, например, газ, да, все равно имеет определенный минус, да, хоть я и говорил, что я использую газовую горелку, но газ замерзает именно на холоде, да, и именно в холодную погоду газовой горелкой разжечь костер довольно все-таки сложно. Итак, давайте перейдем к зажигалкам. Ну, зажигалка, наверное, является самым распространенным инструментом, да, мы можем купить зажигалку сейчас, во всяком случае, практически в любом магазине, на любой автозаправке, и стоимость зажигалок довольно дешевая, да, то есть в среднем, ну, на текущий момент, наверное, где-то в районе там 100-150 рублей можно купить какую-то качественную зажигалку. В чем мне, в принципе, нравятся зажигалки, поскольку их можно своего рода кастомизировать, да, с помощью всевозможных чехлов, либо каких-то самодельных моментов. Ну, давайте прежде я вам покажу вот такого рода зажигалку. То есть это зажигалка электрическая. Здесь такие электрические дуги, с помощью которых можно зажечь. В чем преимущество таких зажигалок? Также у нее есть фонарь. Да, то есть можно, в принципе, себе что-то подсветить. На самом деле я купил эту зажигалку, мне было интересно, как это работает, но фактически я ей не пользуюсь. Хотя, может быть, опять же, интересный инструмент, поскольку единственное, что здесь может закончиться, это электричество, и подключить ее к любому пауэрбанку. Здесь есть специальное зарядное устройство, порт для зарядки точнее, и ее должно хватить довольно надолго. Плюс она в специальном корпусе, который опять же защищает ее от влаги, то есть можно полностью ее погружать в воду. Ну и как дополнительная функция есть фонарик. Опять же, такого рода зажигалок тоже множество, и разного размера, и разного типа, то есть на вкус и цвет как бы любой себе найдет. Но я, честно сказать, не использую. Мне больше нравится использовать классические зажигалки, если мы говорим об этом. Первое, это своего рода самодельный такой лайфхак. Это классическая зажигалка, на которую намотан скотч. В принципе, скотч это важная вещь в походе, поскольку с помощью него можно сделать практически все, что угодно. На моем канале есть видео, где я делюсь лайфхаками в походе про скотч, поэтому, кому будет интересно, ссылку оставлю в описании к этому видео. Там я собрал множество лайфхаков, что можно сделать скотчем. Ну и второй момент, с помощью скотча мы можем опять же развести костер. То есть нам не нужно собирать какие-то веточки, еще что-нибудь. То есть достаточно оторвать небольшой кусок скотча, поджечь, и через пару минут мы можем уже распалить довольно большой костер. Скотч — это, конечно, не особо экологичный вариант розжига, но тем не менее эффективный. Он горит даже в мокрую погоду, даже в холод, в снег, когда я его клал, он отлично горит, и затушить его не так просто. Поэтому с точки зрения и розжига, и какого-то бытового ремонта в кемпинге скотч удобно. Ну и плюс он не занимает много места вот в такой конфигурации зажигалки. Следующее, это опять же классические зажигалки, но они у меня находятся в чехлах. Понятное дело, что если зажигалка у нас упала в воду, то в таком случае разжечь с помощью нее костер будет довольно сложно. Поэтому есть несколько вариантов у меня зажигалок. Есть такая как бы турбозажигалка, похожая на мини-газовую горелку. И она облачена, опять же, в такой прозрачный корпус, который прорезиненный, и здесь нет никаких щелей, куда могла бы попасть вода. Поэтому даже если мы попали под дождь, либо упала у нас зажигалка в воду, здесь ничего страшного. Единственное, что по размеру довольно сложно подобрать, и зажигалка как бы в рюкзаке, либо в кармане немного издает звук. Ну, не знаю, для меня не критично. Второй чехол более продуманный, он также полностью герметичный. То есть сам по себе чехол, во-первых,
во-первых, не пропускает воду, во-вторых, если зажигалка упала, например, в водоем, с помощью этого чехла она всплывает. Да, и то есть нам не нужно будет, если мы ее оборонили, искать ее где-то на дне, достаточно будет ее легко поднять. Также светится в темноте. Да, то есть, конечно, не прямо так, что можно там освещать, но, в принципе, если она выпала где-то у вас в темноте, то ее можно будет найти. Но еще преимущество здесь заключается в чем? Понятно, что долго держать зажигалку зажженной, наверное, не особо удобно. Поэтому здесь есть такая вот резиночка, которая будет долго держать кнопку, да, и мы можем, не знаю, использовать эту зажигалку, наверное, как свечу, либо еще что-то, либо если нужно что-то долго поджигать, или, может быть, неудобно держать. Ну, в общем, вариантов применения как бы в быту, наверное, не так много, но, тем не менее, такая штука есть, это удобно. Поэтому этот чехол, да, он также оснащен здесь такими проушинами, куда можно, допустим, вставить какой-нибудь паракорд, либо веревочку и носить на шее, к примеру. Ну, насчет носить на шее шучу. Ну, в общем, интересное решение. Поэтому вот, как правило, эти 3 зажигалки у меня с собой, плюс есть еще что-то. Я считаю, чем больше у вас всевозможных инструментов для розжига костра, тем лучше, поскольку иногда бывает, одна зажигалка может сесть, либо в холод, например, газовая горелка не так эффективно работать. Ну и опять же, экстремальная ситуация, чем больше у вас всевозможных вариантов, тем лучше. Поэтому одна зажигалка у меня лежит в рюкзаке, другая в кармане, третья в EDC, который у меня походный. Об этом, кстати, скоро выйдет видео, поэтому подписывайтесь на мой канал, я думаю, будет интересно. Есть у меня зажигалка, которая на текущий момент является моим фаворитом. Да, я, конечно, все так же продолжаю разводить костер все-таки больше либо с помощью огнива, либо с помощью газовой горелки, но есть вот такая вот зажигалка японского бренда. В чем ее преимущество? Во-первых, она имеет специальную защитную крышку, что позволяет, опять же, не бояться, что она промокнет, либо какая-нибудь грязь туда попадет. Также есть специальная защелка, которая не позволяет этой зажигалке зажечься у вас в кармане, либо в рюкзаке. И само по себе пламя, да, то есть оно как похоже на газовую горелку. Внизу есть у нас возможность регулировать, да, то есть посильнее, послабже. Также зажигалка многозарядная, то есть есть специальный переходничок, с помощью которого можно ее зарядить, опять же, новым газом, да, и пользоваться ей дальше. Помимо этого, да, то есть у нее выдвижная вот эта вот часть, да, что позволяет удобно, например, зажигать газовые свечи, всевозможные керосиновые лампы, ну и в принципе, если вы разжигаете даже костер, чтобы руки вам не обжигало, да, то есть это удобно. То есть раз, и мы как бы подожгли. Зажигалка довольно большая, ну, если сравнивать, да, там с какой-то классической зажигалкой. Хотя, если сравнивать зажигалки в чехле, которые вот у меня есть, то, в принципе, ее размер не намного больше. Есть специальные чехлы для нее, такие, похожие как под тактические, ну, не знаю, насколько они удобны. Честно сказать, купил вот такой вот чехол, но разочаровался в нем, поскольку он бестолковый. А сама зажигалка, в принципе, мне очень нравится, поскольку она и многофункциональна, и выглядит, опять же, круто. Поэтому я всегда беру ее с собой на кемпинг, в поход. Она у меня лежит как раз в походном EDC. Поэтому, когда нужно зажечь газовые фонари, либо еще что-то, то есть мне нужны уже спички, а достаточно просто выдвинуть и поджечь. В принципе, я и доволен. Единственное, что сам по себе пластик такой как бы дешевый на ощупь. Ну, в принципе, опять же, если подобрать какой-то классный чехол, то
тактильные ощущения изменятся. Ну что, дорогие друзья, я с вами поделился своим походным оборудованием, которое я использую для разведения костра. Да, здесь у меня и зажигалки, и спички, и огниво. Напишите в комментариях, что вы думаете об этом, чем вы пользуетесь для разведения костра. Может быть, в моем арсенале чего-то нет, чем пользуетесь вы. Действительно интересно, поскольку зачастую вы пишете действительно классные советы, которые я стараюсь потом реализовать, использовать в своих походах. Поэтому ваше мнение действительно для меня важно. Конечно, каждый разжигает костер по-своему. Кто-то разжигает, в принципе, вот этим жидким розжигом и угли, кому-то это нравится. Я, на самом деле, не приемлю этой вещи, потому что, на мой взгляд, это химия, которая потом остается в мясе. Ну и, опять же, да, испарение ее сжигания, наверное, вредно для природы. Поэтому пишите ваши мысли в комментариях, будем там общаться. Если это видео вам понравилось, ставьте большие пальцы вверх, это меня мотивирует делать для вас новые видео. Всем удачных походов, хорошего настроения, до новых встреч, пока!